Доброе утро, Якутия! На календаре 16 ноября, день недели, четверг. И вместе с вами я, Дарья Анкехова. Я очень надеюсь на то, что вы уже все выспались, проснулись и встречаете этот день с нами, с программой «Утро Якутии» на телеканале «Якутия-24» и НВК «Саха». И как всегда, по доброй традиции, я, забегая вперед, анонсирую, что же нас ждет в течение ближайшего часа? Ну, конечно, самое главное, это мы разыграем обязательно пригласительные в кинотеатр «Центральный» в течение нашего эфира. Поэтому будьте внимательны. Совсем скоро я озвучу наш вопрос, на который первым, кто ответит правильно, получит пригласительный. Поэтому, я думаю, самое время уже проснуться. Далее обязательно будут наши постоянные рубрики «Дата и события», «Пусть мама придет». Ну и, конечно, будут интересные гости. С первым из них мы поговорим на очень актуальную тему. Это вейпы. Насколько они опасны, вызывают ли они привыкание. И самое главное, наносят они вред или нет, узнаем обязательно сегодня. Также мы узнаем, полезны ли 10 тысяч шагов в нашем современном мире, или все-таки достаточно, возможно, и 5, и 6 тысяч шагов в день. Вот миф это или правда, что все-таки 10 тысяч шагов это и есть здоровье. На самом деле все немного не так, поэтому оставайтесь с нами. Очень интересный факт. Треуголка Наполеона совсем скоро будет продана на аукционе «Где и когда». Также узнаем чуть позже. Подготовимся мы уже и к Новому году. Ну а вторая часть нашего эфира будет посвящена стилю, моде и все, что связано с этой темой. Будет очень интересный гость, который поделится с нами своими секретами, своими знаниями. Поэтому, я думаю, сегодня вам с нами будет очень интересно. Ну а как всегда, начинаю я с рассказа о погоде. В центральных районах температура воздуха на 6 часов утра была на отметке минус 17 градусов. В заречной группе 20 градусов ниже 0. В южных 10-11 со знаком минус. В Вилюйской группе до минус 16, в Нижнеленских 21 ниже 0. В западных районах 16-19 градусов мороза. В Колымендигирской группе улусов 17-31 ниже 0. В Янских до минус 17, на северо-западе до минус 9. В Якутске температура воздуха на 6 часов утра была на отметке минус 13 градусов. Атмосферное давление 757 миллиметров ртутного столба. Ветер юго-западный 1 метр в секунду. Сегодня днем небольшой снег, ветер юго-западный 3,8 метров в секунду. Температура воздуха ожидается до минус 10 градусов. И снова доброе утро для тех, кто, возможно, только-только присоединился к нам. Сейчас настал тот самый момент, который ждут многие наши телезрители, потому что каждый четверг у вас есть возможность получить 2 пригласительных кинотеатра «Центральный». Условия, как и прежде, просты. Необходимо быть подписанными на наш телеграм-канал «Утро Якутии». QR-код вы видите прямо сейчас на своих экранах. Если вы еще не являетесь нашим подписчиком, то смело наводите камеру вашего смартфона на этот QR-код и подпишитесь на наш телеграм-канал. Там будет сейчас продублирован вопрос, на который вам нужно будет дать ответ. Итак, вопрос звучит следующим образом. В каком году заработал Якутский национальный драматический театр? Ныне это Саха-театр. Внимание, в каком году? Вам необходимо будет назвать дату, а также название постановки, с которой открылся театральный сезон. Еще раз, в каком году был открыт драматический театр, национальный драматический театр, и с какой постановки все началось. Поэтому отвечаем именно на эти 2 вопроса. Вопрос уже продублирован, дерзайте. Ну а в конце нашего эфира сегодня мы подведем итог. Ну а мы сейчас рады предоставить слово нашим коллегам. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Сейчас блок новостей. Владимир Путин поручил правительству при участии энергетических компаний, Российского союза промышленников и предпринимателей Государственной корпорации развития ВБРФ разработать и утвердить программу развития электроэнергетики на территории Дальнего Востока до 2050 года. Она должна раскрывать экономический потенциал регионов и предусматривать использование механизма проектного финансирования для создания энергетической инфраструктуры. Доклад должен быть представлен до 1 июля следующего года.
Материнский капитал повышается ежегодно в размере инфляции. Так, в следующем году он будет увеличен до порядка 631 тысячи рублей на первого ребенка. А к 2026 году, по предварительным расчетам, он может превысить 1 миллион рублей. Также у многодетных семей есть возможность погасить ипотечный кредит в размере 450 тысяч рублей. Может быть, эту выплату увеличат, но пока речи об этом не идет, отмечают депутаты. Упрощенную процедуру принятия в гражданство России планируют распространить на всех выпускников вузов Дальнего Востока. Такое поручение Кабмину дал Владимир Путин. В настоящий момент порядок упрощенного приема в гражданство действует для получивших диплом с отличием выпускников организаций высшего образования. Согласно поручению президента, Кабмину предстоит рассмотреть вопрос о распространении процедуры на всех выпускников вузов, расположенных на территории Дальнего Востока. Ветеринарные специалисты Нерюнгринского района провели маркировку поголовья домашних северных оленей в кочевой родовой общине коренных малочисленных народов Севера – Эвенков-Удя. По данным ветспециалистов, на сегодня всего промаркировали 478 оленей. Также отмечается, что специалисты выезжают к стадам вне зависимости от погодных условий. Маркировка поможет в профилактике особо опасных заболеваний животных, точно установив владельца оленя. Северо-Восточный федеральный университет организовал курсы повышения квалификации по управлению беспилотниками. Организатором выступил физико-технический институт. К проведению курсов привлечены сотрудники университета и Самарского областного центра детско-юношеского технического творчества. Обучение пройдут первые 30 человек. Школьники, студенты и взрослые. Курсы продолжительностью в 72 часа включают в себя онлайн-обучение, очные лекции, работу на симуляторах и запуск дронов. Для курсов закупили необходимое оборудование благодаря программе стратегического академического лидерства «Приоритет 2030». В 39-й школе Якутска появились стенды, посвященные участникам Великой Отечественной войны и специальной военной операции. Проект под названием «Якутяне. Герои СВО» в школе реализуют с начала учебного года. На стендах размещены фотографии якутян, героев Российской Федерации, их биография и справочная информация. Также на выставке представлены родители учащихся школы, которые являются участниками спецопераций. Кроме этого, имеется уголок, на котором подробно описана работа патриотического клуба школьников. Совместно с общественной организацией «Боевые шелкопряды Якутии» ребята плетут маскировочные сети, которые отправляют в зону боевых действий. Сегодня мы не только открываем военно-патриотические стенды, мы выражаем благодарность и признательность нашим землякам, нашим родителям, участникам специальной военной операции. Ну и, конечно, мы понимаем, что это мероприятие именно в первую очередь предназначено для наших ребят, для наших школьников, которые должны понимать, уважать, гордиться своей родиной, любить ее, ну и, конечно, вырасти достойными гражданами. На календаре 16 ноября, четверг. Мы от всей души поздравляем всех именинников этого дня. Кстати, рожденные в этот день могут стать хорошими спортсменами, военными, исследователями, а также преуспеть в любой профессиональной области, где нужен напор и решительность. А что же отмечают сегодня в мире и в нашей стране, мы узнаем далее. На календаре 16 ноября. Сегодня отмечают Международный день, посвященный терпимости, Международный день борьбы с анорексией, Всероссийский день проектировщика и День географических информационных систем. По народному календарю Анна Холодная. «Анна, без снега не жди хлеба», говорили в народе, предсказывая будущий урожай. Морозный день предвещал плохие дела. Анна Холодная, осень голодная. Это день в истории. В Лондоне в этот день дал свой последний концерт Фредерик Шопен. В Москве состоялось открытие Высшего литературно-художественного института. 16 ноября установлены дипломатические отношения между Советским Союзом и США. В 1941 году, 16 ноября, при обороне Москвы от фашистских захватчиков совершили свой бессмертный
бессмертный подвиг 28 бойцов из дивизии генерала Панфилова, уничтожив около 2 десятков немецких танков и остановив наступление немцев. В этот день также учреждена Организация Объединенных Наций по вопросам образования, науки и культуры ЮНЕСКО. В Советском Союзе запущен беспилотный космический корабль «Венера-3», который успешно приземлился на Венере. В этот день родились Тиберий, римский император; Александр Меньшиков, российский государственный военный деятель, сподвижник Петра I; Александр Колчак, российский политический деятель, адмирал; Лев Николаев, советский российский телеведущий, сценарист, популяризатор науки; Александр Малинин, советский российский эстрадный певец, актер, народный артист России. Именины сегодня у Александра, Анны, Богдана, Василия, Викентия, Владимира, Евдокии, Ивана, Ильи, Иосифа, Кузьмы, Николая, Павла, Петра, Семена, Сергея, Федора и Федота. Сегодня день отказа от курения. Таких дней в году несколько. И это хороший повод бросить пагубную привычку. Однако, как гласит официальная статистика, лишь некоторые курильщики могут расстаться с сигаретой благодаря своей силе воли. Все остальные сталкиваются со срывами и рецидивами. Почему так происходит и какие новые способы борьбы с табакокурением в арсенале докторов, интересовалась Туяра Филиппова. Избавиться от вредной привычки тяжело, даже если есть сильное желание. Специалисты считают, что многим нужна психологическая и медицинская помощь. Психологическая помощь включает психотерапию и рефлексотерапию включает. А медикаментозная помощь, туда включаются препараты никотин-заместительной терапии или препараты, не содержащие никотин. Все зависит от стажа курильщика. Если зависимость возникла не так давно, помогут сеансы психологической помощи. И на вооружении у современной медицины появляются все новые способы борьбы с зависимостями. Аппарат мы надеваем на голову. Работает два блока. Первый блок – это магнитное поле, и второй блок – это инфракрасное лазерное излучение. Пациент в основном ничего особенно не чувствует, только легкую вибрацию. Воздействует именно как магнитное поле и инфракрасное излучение. Да? А в основном этот аппарат улучшает мозговое кровообращение, и при этом улучшается эмоциональное состояние в целом, улучшается сон, и пациент легко расслабляется. При отказе от курения важно эмоциональное состояние человека. И чтобы его улучшить, подойдут и игровые методики. Часто используем юнгианскую песочную терапию. Она является самым эффективным методом воздействия на поведение и эмоциональное состояние человека. Галина Черноградская курила почти 40 лет. И полгода назад ей удалось распрощаться с вредной привычкой, как она уверена, навсегда. Я пыталась несколько раз бросать, и все равно опять же возвращалась. И решила в этом году, увидела, на мои глаза попался марафон, который проводит Якутский наркологический республиканский диспансер. И я решила в нем поучаствовать. Как раз накануне Всемирного дня отказа от курения. И у меня получилось. Потом я долго анализировала, почему у меня, в принципе, получилось. Потому что, оказывается, самое важное в этом деле – иметь единомышленников. Да, группу поддержки. И очень хорошее сопровождение было со стороны психологов, врачей. Онлайн-марафоны, относительно новый формат работы для якутских врачей-наркологов, неожиданно показал свою эффективность. И не только в случае с Галиной. Десятки заядлых курильщиков смогли побороть свою вредную привычку. И на новый марафон, уже 5-й по счету, записалось уже порядка 6 десятков желающих. Однако, как предупреждают врачи, название онлайн весьма условное. И без приема, и бесед с врачом, и психологом не обойтись. Но зато, как показывает история Галины, бонусы от отказа намного больше, чем просто экономия средств и времени. Может быть, благодаря и этому тоже я поступила на первый курс Института психологии. И сейчас пытаюсь разобрать с психологическими основами здоровья и активного долголетия. Способ и формат для того, чтобы завязать с зависимостями, можно выбрать любой. Главное – стремиться и пробовать. Тогда все получится, считают те, кто сам прошел через все это. Пробовать. Работает. Не работает, значит, что-то другое находить. И обязательно находить единомышленников, потому что вместе всегда легче все. Туяра Филиппова, Семен Семенов, Якутск.
Ну а сейчас наша постоянная рубрика «Пусть мама придет». И мы познакомим вас с Атабеком. Ему 12 лет. Атабек мечтает изучить всю планету и стать следователем. Знакомьтесь, Атабек. Ему 12 лет. Он очень активный и любознательный и уже имеет много грамот. Больше всего у меня грамоты за учебу, потом за спорт, потом за спорт в школе, потом за лагеря. Атабек, а чем бы ты хотел заниматься, каким, может, видом спорта или что-то освоить, чему-то научиться? Я бы хотел научиться силовой подаче на волейболе и делать данки на баскетболе. Ты вот думал, кем бы ты хотел стать? Кем Я следователь. Следователь? Следователем. А почему Детектив. Да, почему? Ну, потому что у меня мечта с детства такая. Мечта с детства. Да. А чем ты еще мечтаешь? Я? Ну, ни о чем, кроме стать следователем. Вот у нас в мире есть вещи, которые... Мы еще не изучили всю планету, а я хочу еще ее больше изучить. Атабек интеллектуально развит. Он добрый, открытый и общительный. Атабек хочет обрести семью, иметь отца и заботиться о маме. Ну а мы продолжаем тему здоровья. Ученые опровергли миф о пользе 10 тысяч шагов в день. Почему в него не нужно верить? Всего 2600 шагов в день могут значительно уменьшить риск сердечно-сосудистых заболеваний. Несмотря на распространенное мнение, что для сосудистых, именно для борьбы с сердечно-сосудистыми заболеваниями необходимы 10 тысяч шагов. Достаточно 2600. Ученые проанализировали результаты 12 предыдущих исследований, в которых оценивалась связь между количеством пройденных шагов и сердечно-сосудистым риском. В общей сложности в них приняло участие более 111 тысяч человек. Анализ показал, что прохождение всего 2517 шагов в день было связано с снижением риска летального исхода от всех причин на 8% и на 11% в случае, если вы пройдете 2735 шагов. Результаты могут воодушевить людей, которые пугает необходимость проходить 10 тысяч шагов в день. Наибольшую пользу приносили 8763 шага в день. Они снижали риск летального исхода из-за сердечно-сосудистых заболеваний на 60%. Дальнейшее увеличение количества шагов не приносило дополнительных преимуществ. Но ученые отметили, что большая активность может повысить мышечную массу и улучшить психическое здоровье. Ну а теперь перейдем к новостям из мира культуры. Знаменитую двууголку Наполеона I выставят на аукционе в Париже. На таких торгах поклонникам неординарной исторической личности представилась возможность приобрести одну из его шляп. Так, в 2014 году на аукционе в Париже императорская двууголка ушла с молотка почти за 2 миллиона евро. Эту сумму выложил владелец крупнейшей южнокорейской агропромышленной корпорации. И известно, что за свою жизнь Бонапарт сносил 190 фетровых головных уборов, как треуголок, так и бикорнов. Как считают историки, в его гардеробе постоянно находилось 12 шляп, которые он менял каждые 3 года. Что еще выставят на предстоящем аукционе в Париже 19 ноября, узнаем в следующем материале. Знаковую двурогую шляпу Наполеона Бонапарта выставят на торги в Париже. За нее рассчитывают выручить 800 тысяч евро. Образ легендарного солдата-императора неразрывно связан с серым сюртуком и двуугольной шляпой, которую также называют бикорн. Наполеон I выделялся тем, что всегда носил двууголку по-боевому, параллельно плечам, а не перпендикулярно им. Такой способ называется в колонне. Поэтому люди узнавали эту шляпу повсюду. Заметив ее на поле сражения, они знали, что там Наполеон. А когда он был один, то носил шляпу на голове или держал в руке, а иногда куда-нибудь бросал.
Это был его образ, символ императора. Всего у Наполеона I было примерно 120 бикорнов. Сейчас осталось 30 шляп, подлинность которых подтверждена. Есть еще несколько штук с сомнительным происхождением. Этот бикорн Наполеон I носил в 1815 году, когда бежал с Эльбы. Тогда же украсил его кокардой. Иногда, если речь заходит о шляпах Наполеона, каждый владелец утверждает, что у него настоящая. Но невозможно проследить ее историю и быть уверенным в том, что та шляпа принадлежала императору. Поэтому то, что Наполеон носил этот бикорн, мне кажется очень трогательным. Аукцион пройдет 19 ноября. На торги также выставят ночную рубашку императора. Он носил ее во время своего изгнания на острове Святой Елены. Еще одним лотом станет копия последнего завещания Наполеона I. Его под диктовку записал маркиз Монталон, адъютант великого полководца. Пора готовиться к Новому году. И как же хочется ощутить запах свежей елки уже сейчас. Надоела серая слякоть, хочется чистого снега, который уже есть, ну и, конечно, запаха елки. Мы предлагаем вам вместе с нами уже создать новогоднее настроение своими руками, которое будет украшать ваш дом. Ведь чудесная зимняя композиция из Нобелеса – это прям, так сказать, начало Нового года. Обещаем сразу же вам новогоднее настроение. В последнее время стали популярны композиции из Нобелеса, и сегодня я покажу, как вам ее составить. Для этого нам понадобится заранее замоченная губка, оазис называется, вот такая вот пленка, чтобы... Она такая тверденькая, да? Она вот влажная уже, заранее мы ее замочили. Нужна понадобится вот такая вот пленка, чтобы вода не протекала, корзинка, в которой мы будем собирать композицию, непосредственно сами веточки, секатор, ножницы, вот такой вот ножичек, чтобы разрезать губку, и разные украшения, чтобы украсить композицию. Далее мы ее вот так вот берем и помещаем в корзинку. Вместе с бумагой? Да, чтобы корзинка не протекала. Теперь берем сами веточки и секатором начинаем вот эти вот лапки срезать. Вот так вот. Так как их нужно втыкать, соответственно, вот хвою, которая внизу... Лишняя хвоя, да, мы ее убираем. Да, ее нужно убирать. Да, он сразу придает такую атмосферу Нового года, создает праздничное настроение. И он прям втыкается вот так вот, да? Да, и вот так вот ее нужно просто втыкать. Ой, он очень легко входит, кстати говоря, в этот поролончик. Он такой влажненький. Да. И вот так вот начинаем заполнять корзинку. Потихонечку корзиночку, да? Вот это тоже можно? Да. А как хранится вот эта хвоя? Да, они у нас хранятся в холодильнике при температуре где-то от 5 до 8 градусов. В воде они у нас хранятся. А если вот, допустим, она в композиции, то, в принципе, она сохраняет свои свойства, не теряет цвет, не осыпается где-то на протяжении 2-3 недель. Но, конечно, как и все живое, она требует за собой ухода. Уход в чем заключается? Уход заключается в том, чтобы вот эту вот губку увлажнять. То есть, получается, нужно подливать водичку в эту губку и периодически опрыскивать ее. Также у нас есть веточки иликса. Это вот такая вот зимние веточки с ягодками. Ну вот сразу, смотрите, украшают прямо яркие такие ягодки. Конечно, красный цвет, он такой вот яркий, рождественский. Ну, думаю, ягодок будет достаточно. Симпатично. И сейчас мы можем уже начать украшать. Шпажку нужно подрезать. И вот так вот начинаем. Очень такой уютненький, посмотрите, снеговичок. Так как у нас используются веточки ели, думаю, шишки тоже можно вот так вот вставить. Именно в этих вот шишках использован клей и слегка вот так вот, допустим, то есть обмакнули в клей и далее обмакнули в блестки. То есть, допустим, испортился у вас лимон в холодильнике, не выбрасывайте, пожалуйста. Можно нарезать, высушить, да? А высушить можно наверняка, чтобы быстрее процесс был в микроволновке где-то или в духовке, да? Да. Или может можно даже быть, просто на батарее. В обычном таком, да. Ой, какая красивая у нас получилась корзинка, дорогие друзья. Думаю, уже довольно красиво. Вот такая вот композиция получается.
Как подобрать детскую одежду, чтобы образ понравился ребенку, а также угодил маме? Но и, конечно, необходимо в себе совместить комфорт, практичность и стиль. Наш стилист Дарья Габышева подготовила для вас полезную инструкцию. Доброе утро, дорогие друзья! Меня зовут Дарья Габышева, я персональный стилист. Определить, что хочет на самом деле ваш ребенок, достаточно сложно. Но как родитель я точно могу сказать, что самое важное – это заложить задатки стиля и вкуса с самого детства. Ну и, конечно, заботиться о его здоровье. Итак, в этом случае нам поможет правильная одежда, которая не только красивая, но еще и теплая. Один из самых комфортных вариантов – это комбинезон. Именно в таком комбинезоне ребенку будет удобно. Ну и, конечно, родители смогут быстро и комфортно одеть своего ребенка. Обратите внимание обязательно, из чего он изготовлен, потому что именно те материалы, которые будут использовать изготовители, будут влиять на комфорт и тепло вашего ребенка. Помните, что вы закладываете эстетическое восприятие на будущее. Если вы одеваете своего ребенка в пестрые, яркие оттенки, которые не сочетаются друг с другом, скорее всего, в будущем ребенку будет самому сложно подбирать себе красивые эстетичные образы. Поэтому обязательно старайтесь выбирать более натуральные оттенки, такие цвета, которые ближе к природным. Именно они помогут заложить отличный фундамент в образе и стиле на будущее. Один из удобных вариантов – это сдельный костюм. Например, вы отдельно выбираете брюки, также отдельно вы выбираете куртку. Важно, что и то, и другое могут быть совершенно разных цветов. С детьми постарше бывает посложнее. Помочь реализоваться и выразить свою индивидуальность можно в базовой куртке. Нейтральный цвет, что мы делаем? Обязательно добавьте яркие аксессуары и детали. Например, разрешите застегнуть на куртку значки любимых героев или красивый яркий шарф, головной убор того бренда или того супергероя, который ему нравится. Вспоминая наше советское детство, всегда вспоминаешь огромное изобилие колготок, рейтуз и прочего. Сейчас детям повезло гораздо больше. Достаточно 1 и 2 слоев для того, чтобы обеспечить тепло и комфорт ребенку. Здесь у нас с вами термобелье с специальной пропиткой, в котором ребенок не потеет. Такой вариант идеальный. Во-первых, он очень легкий, приятный к телу, ну и нейтральный по цвету. Вы можете передавать его от одного ребенка к другому, независимо от его гендера. Флисовые варианты давно уже используют не только дети, но и взрослые. Именно флис – идеальный вариант для зимы. Вот такой вот легкий комбинезон можно носить ребенку, просто сняв свою уличную куртку. Это очень стильный и красивый вариант, которому ребенку будет комфортно и тепло. Поэтому обязательно пользуйтесь разными вариантами сочетания цветов и, конечно, спрашивайте мнение ребенка, потому что именно это важно в том, чтобы ему было классно. Головные уборы для ребенка также могут быть совершенно разные. Вы можете выбрать вязаную балаклаву на флисе или вот такой вот вариант с мембранной пропиткой. Опять же, вспоминая свое детство, всегда думаешь о варежках на резинке, в которых внутри обязательно перчатки, чтобы точно было тепло. Сейчас все гораздо проще. Вот такие вот классные варежки, которые также пропитаны и комбинированы в нескольких материалах, для того, чтобы ребенку было легко играть в снегу и, конечно, весело проводить время на площадке со своими друзьями. Но вы точно будете уверены в том, что ребенок будет отлично защищен. Забота о здоровье наших детей – это один из приоритетов родителей. Но роль мамы в образах детей очень важна. Мама – это настоящий стилист для всей своей семьи. Поэтому помните, что эта ответственная миссия лежит именно на нас, на мамах. Поэтому давайте будем максимально ответственны, будем составлять классные образы и влиять на вкус и эстетическое восприятие своих детей. Всем хорошего дня, до встречи, пока-пока. А мы продолжаем тему моды. И рада я вам представить нашего утреннего гостя. Это дизайнер одежды Прасковья Иннокентьева. Доброе утро. Прасковья является у нас финалисткой многочисленных российских конкурсов и на данный момент работает над созданием своего бренда. Еще раз здравствуйте. Мы, конечно, познакомились с вашей, так сказать, биографией и узнали, что по первому образованию вы, Прасковья, у нас являетесь инженером по теплогазоснабжению и вентиляции. Да. А как вы пришли в мир моды? В мир моды я пришла, так сказать, с пакетом в руках. Начну с того, что в 2017 году я как-то попала на семинар у Марфы Федоровой и узнала про профессию дизайнера одежды.
А насчет дизайнера одежды как-то я так не думала, но вот шитьем, творчеством я всегда с детства увлекалась. Ну, как бы всегда делала, подругам шила, там, подругам подруг, вот так вот. И узнала там, что такое мода, что такое подиум, и прям загорелась. И всю лето в 2017 году, да, я начала звонить в лабораторию моды Зайцева и пытаться узнавать, как поступить туда. Но никто не брал трубку. Но звонила, но никто не брал трубку. И того в один момент, ну, даже в один день я решила просто взять и уволиться как бы с работы. Купила билет и улетела в Москву. То есть трубку не взяли, вы полетели самостоятельно туда? Туда, да. Туда полетела. И сразу же в первый день я поехала в Дом моды к Зайцеву, и там узнала то, что, оказывается, летом все уходят в отпуск, поэтому никто не берет трубку. И приемная комиссия будет принимать 4 сентября, там сказали время, дату и все, и подойти с чем-то. А до этого я в интернете прочитала то, что при поступлении надо с собой брать портфолио, но я не знала, что это такое портфолио. Я представила себе какие-то фотографии своих изделий, да, и потом забрать с собой, взять с собой изделия, которые ты шила, или же коллекцию свою. Но к этому времени я не знала, что такое коллекция. Поэтому, ну ладно, возьму те платья, которые я сшила, 5 штук. Взяла, положила в пакет продуктовый, которые продаются же в продуктовых магазинах, обычные пакеты с цветочками, да. Взяла, положила. И вот эти, да. Дом моды. Да, и фотографии я положила в папки зеленые файликом. Это было мое портфолио. И пришла вот в таком виде в Дом моды. И что? Вот здесь сразу возникает вопрос. Вас развернули, сказали «до свидания» или сказали «вау, нет, доставайте еще из вашего пакета что-то»? Нет. Мы все зашли, студенты, ну как бы я пришла первая, сижу, смотрю, и тут заходят уже другие студенты там. И они заходят прям такие крутые, с большими чемоданами, у кого-то рейл, там кто-то начал парить одежду. И я такая вот сижу с пакетом, не знаю, достать ли оттуда вещи или нет. Что-то кладут, какие-то красивые книжечки, я смотрю, что это такое. Вот. И сидела, всех пропускала. Все заходили, выходили с кабинета такие радостные, веселые. Вот. Всех пропускала, и под конец и я зашла туда. И перед вот Вячеславом Михайловичем положила свою зеленую папочку, но они посмотрели, и, конечно, до конца не просмотрели, и попросили показать именно те вещи, которые я принесла. Но, конечно, до этого я вытащила из пакета, не зашла туда с пакетом, да, и посмотрели чистую обработку, технологию пошива. Вот. И я подумала, после этого, скорее всего, меня не возьмут, да, там были какие-то очень крутые парни, ребята, уже дизайнеры с образованием, но почему-то взяли. Взяли, и я поступила, и уже там совсем другая жизнь. То есть это такой яркий пример, да, Прасковья, когда человек вот идет за своей мечтой вопреки всему, да, и если это твое, оно все равно случится, да? Да. И сегодня вы уже создаете свои коллекции. Да. И не просто для подружек, подруг и так далее, да, а уже для подиума. Да. Мы сейчас вот посмотрим, да, некоторые из ваших работ, но очень интересно, креативно, современно, как-то необычно, да? Откуда вы берете идеи? Это, наверное, стандартный вопрос для всех дизайнеров. Ну да, идеи в основном из того, что нас окружает. Да? Это первое, что приходит в голову, это природа. Природа и формы, все оттуда. Но у меня в основном, я же инженер, первое образование у меня инженер, поэтому как бы я играю с тканью. Я хочу создать именно какие-то другие формы. Именно вот сама структура ткани, она меня вдохновляет. И увидев ткань, пощупав его, там, хочется что-то из него делать, но что-то получается, а что-то нет. Ну, как бы так.
Очень интересно. Ну, необычное, конечно, у вас восприятие, да, вот моды, да. Мы видим сейчас, как и коллекция для женщин, и для мужчин. Все очень такое объемное, все какая-то вот многослойность какая-то, да. Это вот у дизайнера должна быть своя такая нотка, да, вот отличительный знак. Или все-таки профессиональный дизайнер должен быть универсалом? Нет, у каждого дизайнера как бы свой почерк имеется. Свое видение, именно свое я, и что-то, и каждый дизайнер должен, ну, как бы говорить людям что-то свое и показывает, агитирует, там, вот так, пропагандирует. А сейчас, если говорить о тенденциях, что сегодня модно? Модно все. Модно все. Главное, но по моему мнению, да, надо человеку иметь свой стиль, свое видение, и именно иметь свое я. И при этом соблюдать какие-то вот годовые тенденции, именно трендовые цвета, формы, может там. Ну, а какой цвет сегодня в тренде? Вот если возьмем зиму. Красный будет. Красный будет, да? Красный. То есть на Новый год все в красных платьях, да? Обязательно. Берем на заметку, дорогие телезрители. И вот мы вновь видим. А что насчет аксессуаров, да? Вот это дополняет образ, да? Или же все-таки это уже что-то, знаете, как чисто подиумная вещь? Или вы считаете, что у каждой женщины должен быть аксессуар? Нет, мне нравятся аксессуары, поэтому я всегда пытаюсь добавить какие-то аксессуары. Но как бы, не знаю, если... Но женщины любят бриллианты, да? Вот, поэтому... Бриллиантов достаточно, а вот такие украшения, это все-таки вещи высокой моды, да? Да. Вот маски, да, мы видим. Да. Очень красиво, интересно. Над чем сейчас вы работаете? На данный момент я работаю над новогодней коллекцией. В это воскресенье у меня состоится мой первый показ индивидуальный. Вот вся работа и все ресурсы как бы туда идут. Но вы работаете в Якутске, правильно? Да, в Якутске. в данный момент. То есть, в принципе, жителям нашей республики есть такая возможность, да, посмотреть ваши коллекции и, собственно, возможно, чему-то у вас научиться, вдохновиться. Да. Прасковья, спасибо большое. Мы желаем вам в первую очередь, конечно, творческого вдохновения и вот этой фантазии и гармонии с этим миром. Я думаю, а ваши золотые ручки будут творить обязательно уникальные вещи. Хорошо, Спасибо большое. Спасибо. Ну а мы передаем слово нашим коллегам из новостного отдела. Якутия, доброе утро. Далее блок новостей. Владимир Путин поручил Кабмину и МЧС до 1 февраля рассмотреть вопрос о совершенствовании системы оповещения и информирования населения о чрезвычайных ситуациях. Также поручено определить при участии Российской академии наук возможность создания единой открытой информационной системы районирования территории по рискам возникновения ЧС. Ответственными назначены премьер Михаил Мишустин и глава МЧС Александр Куренков. Доклад необходимо предоставить до 1 февраля. Поставщики услуг аутсорсинга информационных технологий обязаны будут хранить тайну об операциях, счетах и вкладах клиентов. Такой законопроект Комитет Госдумы по финрынку рекомендовал принять в первом чтении. Документ направлен на совершенствование правовых основ для аутсорсинга информационных технологий и использования услуг финансовыми организациями. Предлагается дать право таким организациям на основе аутсорсинга передавать возможность цифрового обслуживания кредитных организаций, обеспечивая их информационную защиту. Согласно проекту, указанные поставщики обязаны хранить тайну об операциях, счетах и вкладах клиентов и корреспондентов кредитных организаций. Максимальный размер кредита на приобретение жилья по программе «Дальневосточная ипотека» будет увеличен до 9 миллионов рублей. Такой пункт содержится в опубликованном на сайте Кремля перечне поручений президента. Так, 9 миллионов рублей по дальневосточной ипотеке можно будет направить на покупку квартиры на первичном рынке или строительство индивидуального жилого дома общей площадью более 60 квадратных метров. Сейчас максимальный размер льготного ипотечного кредита на Дальнем Востоке – 6 миллионов рублей.
Во всех налоговых органах Якутии сегодня пройдет акция «День открытых дверей» по уплате имущественных налогов. Все желающие смогут получить ответы на вопросы по имущественным налогам, практические рекомендации по способам оплаты, а также проконсультироваться по использованию онлайн-сервисов Федеральной налоговой службы и подключению к личному кабинету налогоплательщика. Сотрудники налоговых органов будут принимать жителей в течение всего дня с 9 до 18 часов в районах и с 9 до 20 часов в Якутске. Суровый климат в Якутии часто становится причиной ревматологических заболеваний. Болеют не только люди преклонного возраста, страдают и молодые. Актуальные вопросы лечения стали главной темой научно-практической конференции врачей-ревматологов. Приняли участие специалисты из других регионов, обсудили новые методы лечения. Отмечу, что к ревматологическим заболеваниям относятся воспаление позвоночника, болезнь Бехтерева, ревматоидный артрит, красная волчанка и другие. По словам врачей, такие болезни связаны с изменениями иммунитета. Эта конференция посвящена юбилею Якутской республиканской клинической больницы. И мы, ревматологи, решили рассказать про ревматологическую службу, как мы работаем, с какими диагнозами встречаемся, какие тяжелые пациенты бывают. И к нам приехали наши гости, главный ревматолог Дальневосточного федерального округа Утцева Эльвира Николаевна, профессор ревматологии Калягин Алексей Николаевич из Иркутска. АГИКИС, ВФУ и университет Дуала из Камеруна планируют разработать совместную образовательную программу бакалавриата «Ювелирный дизайн». Делегация якутских вузов сейчас работает в Камеруне. Прошли встречи в учебно-образовательных структурах университета Дуалы, в том числе в Институте искусств и культуры. В вузе обучается порядка 60 тысяч студентов. Провели переговоры с Институтом искусств и культуры Африканского вуза об открытии программы тройного дипломирования по программе «Ювелирный дизайн», рассказал первый проректор АГИКИС Станислав Иванов. А президент Международного комитета «Дети Азии» Владимир Максимов встретился с первым зампредседателя Высшего совета по делам молодежи и спорта Королевства Бахрейн, президентом Национального олимпийского комитета, его высочеством шейхом Халидом ибн Хамад аль-Халифа. В ходе встречи Владимир Максимов проинформировал о ходе подготовки к 8-м играм «Дети Азии», которые пройдут летом в Якутске в следующем году. Сторона Бахрейна выразила готовность к участию в предстоящем масштабном спортивном событии. К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. Самое время подвести итог нашего традиционного розыгрыша, который мы проводим каждый четверг. Итак, вопрос звучал следующим образом. В каком году заработал Якутский национальный драматический театр, ныне Саха-театр? Вам необходимо было назвать дату, а также название постановки, с которой открылся театральный сезон. И первой ответила Татьяна Семенова. Мы вас поздравляем, а ответ был следующий. 17 октября 1925 года заработал Якутский национальный драматический театр. И первая постановка была спектакль-комедия «Злой дух». Татьяна, мы благодарим вас за то, что вы постоянно с нами в наших эфирах, часто выигрываете у нас. Мы с вами обязательно свяжемся. Ну а сейчас давайте узнаем, какие же премьеры ожидают нас в кинотеатрах. Здесь бывает одиноко. Смотрите в кинотеатре «Центральный» с этого четверга. Мне нужно вернуть воспоминания, стертые Кри. Когда-то Кэрол Денверс была простой летчатой-испытательницей на службе США. Но, получив в результате аварии удивительные способности, она оказалась втянута в межзвездную войну. Чтобы положить конфликту конец, Кэрол разрушает искусственный интеллект во главе жестокой цивилизации Кри. Оставшись без лидера, инопланетяне увязают в междоусобицах и экологических катаклизмах. Одна из немногих уцелевших Кри, воительница Дар Бен, решает спасти свою планету, прорубив в космосе порталы
путешествовать к другим мирам и вытянув из них нужные ресурсы. Однако тем самым она дестабилизирует ткань реальности. Теперь каждый раз, когда Капитан Марвел использует свои способности, она рискует поменяться местами с другими супергероями. Что происходит? Мы меняемся местами, когда используем свои силы. Вместе. Капитан Марвел 2. В кинотеатрах в ноябре 2023-го. Эпидемия ковид, все сидят в изоляции, нервы на пределе. Когда Моник узнает, что у ее подруги Мэвис проблемы, она нарушает условия карантина и спешит на помощь. Но все не так просто. Дело тут не в вынужденном одиночестве и не в заразном вирусе. Мэвис одолевают необычные ночные кошмары, в которых сон и явь переплетаются между собой. И даже смерть может быть реальной. Пытаясь помочь подруге справиться с ее страхами, Моник сама заболевает кошмарами и оказывается втянута в мир снов, где ей предстоит сразиться с жуткой сверхъестественной сущностью. Сомния. Это моя система. Это я придумал самбо. Также в прокат выходит спортивная драма «Легенда о самбо». Картина приурочена к 85-летию с момента появления самообороны без оружия. Наш главный тренер СССР по самбо. Ура, товарищи! Сюжет картины сконцентрирован на истории создания национальной борьбы. Самбо – единственный международно признанный вид спорта, официальным языком которого является русский. Два мастера боевых искусств одержимы идеей создания национальной борьбы. Василий Ощепков с детства обучался искусству дзюдо в Японии. Виктор Спиридонов, прошедший русско-японскую войну, разрабатывает приемы для самообороны. Напряжение боев, интрига соревнований, великая эпоха открытий и надежд – все это переплетается с судьбами двух великих создателей самбо и их ученика Анатолия Харлампиева. Нет. Мы приветствуем вас на турнире по боевым искусствам. Бой! Да победит сильнейший! Норман! Хорош дрыхнуть! И, наконец, на юных зрителей нацелен мультфильм «Супермозг». Норман – обычный школьник, увлеченный комиксами про пришельцев и верящий в существование внеземных цивилизаций. Однажды его фантазии становятся реальностью, когда группа инопланетян подключается к его голове и просит о помощи. Межгалактический злодей Супермозг ищет новые источники разума, и его следующая цель – планета Земля. Норману и его друзьям предстоит включить голову и переиграть Супермозга. А мы желаем вам отличного настроения и приятного просмотра. Супермозг. Да это просто вынос мозга, ребята. В кино с 16 ноября. Вот таким было это утро четверга. Мы желаем всем прекраснейшего настроения, здоровья. И, знаете, наверное, сегодня хотелось бы пожелать вам еще и плодотворного рабочего дня, чего мы, кстати говоря, редко желаем. Мы все про настроение, про позитив, но мы не прощаемся с вами. Мы говорим вам до новых встреч уже завтра. А в 7:00 мы вновь встретимся на телеканале Якутия-24 и НВК Саха. Отличного вам дня!